Иисус, тебя молю, ты прими во льву мою. За родителей моих, чтоб всегда я слушал их. И для этого Господь дай упрямость побою. Ты сказал, отца и мать должен каждый почитать. Маму с папой я люблю, но внезапно наглюблю. За любовь, за их терпение дай мне, Господи, смирение. Чтобы радость им дарил и за все благодарил. Без родных и близких детям очень тяжко жить на свете. Аминь.